Элизабет была на улице, готовилась к распродаже, как около 7 к ней подошел кто-то неизвестный. И дальше то, что вы слышали. Выстрелы. 4. 3 в грудь и последний. Голова. Соседи позвонили в 911, как только услышали эти выстрелы. Девушку увезли в больницу, но уже на следующий день Элизабет не стало. Разум способности мыслить и действовать. Здорово, YouTube, смотрим самый страшный стук в дверь от типа, которого мы смотрели видос. Самый страшный звонок в дверь. Вот, как хороший видос был. Сейчас посмотрим этот. Как страх. А его главным источником всегда остается неизвестность. Двери. Чаще всего это буквально единственное, что отделяет нас от внешнего мира. В разных культурах двери символизируют разные вещи. Где-то это некий портал. У меня двери символизируют вход и выход, Пройдя через который ты оказываешься в совершенно ином состоянии. В храмах Древнего Египта пороги и входные двери часто символизировали переход из мирского пространства в священное, отделяя таким образом сакральное место от обычной жизни. В славянской культуре входная дверь и порог считались некой магической границей между домом и миром живых и внешним миром, который мог быть наполнен опасностями и потусторонними силами. Не здоровайся и не прощайся на пороге. Это примета, да. Когда что-то надо забрать, вы же заходите в дом и в зеркало, наверное, смотрите. Единственная примета, которую я соблюдаю, это вот эта вот порожная примета. И примета посмотреться в зеркало, когда что-то забыл. Единственная. Мне даже похуй, если черная кошка пробежит. К несчастью. Через порог ничего не передавай. Будет ссора. Не мети мусор через порог. Выметишь счастье. Наверняка вы что-то из этого слышали. Но если со сверхъестественным в целом-то все понятно, то есть кое-что куда страшнее сверхъестественного. Естественное. Друзья, это... Зачастую, кстати, вещи, которые в реальной жизни происходят, намного страшнее всяких воображалок. Это продолжение первого выпуска по записям с дверных звонков. В отличие от других выпусков и тематик по разным историям, здесь есть одна важная особенность. Мы с вами знаем, что за каждой записью стоит история, но чаще всего понятия не имеем, какая. Информации я дам столько, сколько смогу найти по всем этим историям, но каждая запись чаще всего это лишь одно страшное, мрачное, тревожное мгновение, за которым следует лишь тьма и пустота, в которые мы сегодня с вами и погрузимся. Бум! А прежде чем мы начнем, если вам нравятся ролики на этом канале, то ваш лайк, подписка и комментарий, особенно сейчас, очень сильно помогут в продвижении конкретно этого ролика. Ну, сейчас я посмотрю и решу. YouTube. Спасибо вам за это. Также напомню про телеграм-канал, в котором я делюсь дополнительными материалами к выпускам. И обязательно подписывайтесь, чтобы мы с вами 2019 года. Лос-Анджелес, 11 часов вечера. Все тихо, спокойно, это обычный вечер, как вдруг на улице слышно вот это. Ваня, Дикон, здравствуйте. Бля, мурашки аж прошли. Если очень внимательно прислушаться, то помимо общих криков и слов «спасите кто-нибудь», можно услышать еще и мужской голос, который говорит «прости меня». Также на записи отчетливо видно проезжающую в этот момент мимо машину с открытым багажником, и крики приближаются и отдаляются вместе с этой машиной. Было ли это похищение? Большинство склоняется именно к этому варианту. При этом полиция так и не выяснила, что это было, кто там был и что вообще произошло. Поэтому это все лишь догадки и не более. Интересно еще то, что в запись не попало, а именно мужчина, один из соседей, выбежавший из дома и попытавшийся на самом деле догнать эту машину. Я сейчас к маме спать пойду. У него, к сожалению, ничего не вышло. И про эту ситуацию больше ничего не известно.
Максимум информации, что я нашел, это было предположение в интернете в какой-то момент, что девушка на видео — это некая пропавшая Ташира Боутон. Однако спустя время, по последней информации, Ташира нашлась, она была в порядке и сама утверждала, что на той записи не она. Свидетели еще сообщили, что видели, как мужчина в машине тянул за волосы девушку на пассажирском кресле. В машине их было двое. Кто же там был и что случилось с этой девушкой, до сих пор остается открытым вопросом. Как? Там что, в Америке нету камер, нахуй? Как это возможно? 2019 год. Это удивительно для меня просто. Я помню, я маленький был. У меня был триггер на звуки на всякие громкие в детстве. Там самолет, когда летел на Домском, да? Или там, когда там, я не знаю, что-нибудь такое, знаете, вертолеты иногда пролетали у нас. Я такой в детстве: мам, ты слышала? Мам. То есть каждый вот это я бежал, роняя кал с одеялком в трусянделях, и спрашивал маму, слышала ли она это или нет. То есть ночь для меня была тем еще испытанием, потому что я ложился и пытался ничего не слушать. Да, ребят, вчера это было последний раз, конечно. Я вот прям роняя кал со своего дома до маминого дома побежал в трусах под одеялком и спрашивать: мам, ты слышала или нет? Тем не менее, помню, были такие ночи, когда я слышал четко крики. Возможно, это пиздюки баловались, то иногда я крики слышал жуткие. Кто-то вот почти так же орал, и «помогите» орал, и голос рвал. И мне прям было стрёмно, я говорю: маме, слышала ли она? И она говорит: да, слышу. Я говорю: а что делать, может, полицию? Она вставала, мы смотрели в окно оба, ничего не видели. Потом, это затихало, и единственное, что я усвоил, да, от этого всего, то что нехуй бродить по ночам, где попало. Ночь, чтобы спать. У меня так дед говорил, деду так его дед говорил. Ночь, чтобы спать. Нехуй нахуй. Вот и все. Вот. Я тоже думаю, стал бы я идти там в 3 часа ночи по переулку, по темному, который я не знаю? Нет. Значит, ко мне эта ситуация с большей вероятностью не прилипнет. От машины в подъезд, с подъезда в машину, все. И вот так вот. Но такие ситуации были, конечно. Было стрёмно. А еще помню, у меня были окна на 1-м этаже в Омске. И окна выходили прям на подъезд. И когда там сидели странные типы, я не выходил. Я не выходил из дома. И когда меня звали друзья гулять, я говорю: не, пацаны, я не выйду тут. Я, пацаны, не выйду тут возле подъезда. Кто-то, они со мной заходили, блядь, и мы выходили вместе. Чё? Царю нужен эскорт. Эскорт, кортеж. Вот, эскорт не то. Кортеж. Типа сопровождение. Следующая запись, которую мы посмотрим, в отличие от предыдущей, мы знаем, что случилось и с кем это случилось. Но элемент этой неприятной неизвестности в этой истории, поверьте, пугает, возможно, даже еще Кортеж. Это сопровождение. больше. Год все тот же, 2019, но в этот раз Техас. Техас — это просто столица всяких стрёмных вещей со стрельбой связанных. А? Да кто пердит? Как я и сказал, в данном случае мы знаем, что произошло. И с кем. 25 января в городе Томбл в Техасе девушка по имени Элизабет Бараза, проживавшая там со своим мужем Серхио, решила устроить гаражную распродажу.
Знаете, как в тех самых фильмах, когда прямо перед домом вываливаются все старые ненужные вещи, а люди, проходящие мимо, могут что-нибудь интересное для себя найти да приобрести. Утром в этот день Элизабет была на улице. Готовилась к распродаже, как около 7 к ней подошел кто-то неизвестный. И дальше то, что вы слышали. Выстрелы. 4. 3 в грудь и последний. Голова. Соседи позвонили в 911, как только услышали эти выстрелы. Девушку увезли в больницу, но уже на следующий день Элизабет не стало. Ей на тот момент было всего 29. Да уж. И с того события прошло уже 6 лет, а виновного так и не нашли. И это при том, что Как? была еще и вот эта запись с другой камеры наблюдения. Даже запись авто и модель машины известна. Многие пытались расшифровать аудио, записанное на камеру с дверного звонка, так как там еле-еле слышна какая-то речь. Но из отчетливого там слышно только, как девушка говорит «доброе утро», потом что-то невнятное и выстрелы. Стрелявший ничего не забрал с места преступления. Информацию про саму распродажу ни Элизабет, ни ее муж в социальных сетях также не публиковали. Было лишь несколько вывесок про эту распродажу, которые пара выставила буквально за день до самой распродажи. Отец Элизабет, и на самом деле не только он, многие уверены, что это была не случайность, что кто-то хотел ее смерти, что это был кто-то, кто знал и само место, и когда и где будет Элизабет, и нанял другого человека. Ничего не было украдено с места преступления, как я и сказал. Первое и основное подозрение, конечно же, падает на мужа Элизабет, Серхио. Но это все лишь голословные обвинения, так как никаких доказательств и подтверждений этому нет. Хотя, опять же, когда я собирал информацию для этого выпуска, я натыкался чуть ли не везде на комментарии людей о том, что во всем виноват Серхио. Он все знал, он все подготовил и все в этом роде. Опять же... Ногти подстриг. Видно? Доебетесь. Еще раз. Никаких подтверждений этому нет. Это лишь догадки, поэтому остается только надеяться, что рано или поздно, даже спустя столько времени, правда когда-нибудь да всплывет, а совершивший это зверство понесет наказание. По крайней мере, родители Элизабет все еще не теряют надежду. Они активно ведут и обновляют сайт, посвященный произошедшему с их дочерью. Там очень подробно собрана вся информация, и они даже недавно повысили вознаграждение за любую деталь, за любую зацепку, которая может помочь в расследовании. Буквально недавно с организацией Crime Stoppers, которая дает возможность людям анонимно сообщать информацию о каких-либо преступлениях, они повысили вознаграждение до $50 000 за любую зацепку, за любую, которая может привести к правде. Элизабет, как я и сказал, было всего 29. По словам всех, кто ее знал, она была доброй, веселой, очень любила «Звездные войны» и Гарри Поттера, была даже активным участником местного сообщества косплееров, часто участвовавших в благотворительности. Они приходили в больницу к больным людям. Ей просто нравилось делать другим людям приятно. Элизабет не стала в той же больнице, в которой она с другими косплеерами выступала как раз для больных в рамках благотворительности. А еще девушка была донором органов. И после смерти она спасла аж 4 человек, подарив им часть себя. Офигеть. И вот очень, эта неизвестность, о которой я говорил, неизвестность того, почему и кто это сделал, спустя столько времени, имея на руках все эти записи, это искренне пугает. Я думаю, самое сложное — это не знать, зачем. Все эти записи с камер дверных звонков, которые достаточно сильно распространены в США, с одной стороны, это очень полезная штука. В целом видеть и понимать, кто там за дверью и что там вообще происходит. Я слышал, Тоха устанавливал какую-то камеру на дверь, и мне попался ТикТок, он там показывал звуки. Как там из подъезда соседи выходят. Я не знаю, была ли это шутка или нет, но там был какой-то ор адский какой-то. Я бы сказал, это необходимость, особенно когда ты живешь даже не в квартире, а в доме. Когда я искал информацию для этого выпуска, я... Нехуй жить в доме, вот что я вам скажу. Надо жить как XQC. У него, чтобы к дому подъехать, надо сначала с охраной разобраться, понятно?
натыкался на У меня тоже. очень неожиданные случаи и истории, когда эти камеры буквально спасали людям жизнь. Если вам интересно, обязательно расскажу и про такие. При этом некоторые люди, как оказалось, используют эти же камеры от этой же компании внутри своих домов и квартир. Родители, например, могут поставить такую камеру специально в детскую, чтобы была возможность всегда увидеть и проверить, что там происходит, все ли в Консьержка? Что она сделает? Чай заварит? Преступнику? Или что? порядке, и это, безусловно, тоже полезная функция, но не тогда, когда к этой камере может подключиться кто-то посторонний. Да, год все тот же, 2019 декабрь. Семейство Ли Мэй установило одну из таких камер в спальне своих дочерей. И буквально 4 дня спустя после того, как они ее поставили, просто ни с того ни с сего, с динамиков, установленных в самой камере, в пустой спальне заиграла песня. Когда девочка Алиса решила проверить, что это за звуки, она услышала вот это. Hello there. What? Who is that? I'm your best friend. I'm Santa Claus. I'm Santa Claus. Don't you want to be my Это, Дурашка, это хорошая идея для хоррор-фильма, настолько. Вот что вам скажу. I'm Santa Claus. I'm your best friend. С ней через камеру говорил какой-то мужчина, назвавшийся ее другом по имени Санта-Клаус. Девочка, естественно, была перепугана и тут же позвала маму. Кто взломал камеру, неизвестно, а сама компания дала семье Ли Мэй довольно странный и очень обобщенный ответ. Ну, вот эти вот камеры, не хочу вам соврать, но какая-то часть из них, которая сделана на какой-то старой технологии, что-то там по айпишникам как-то к ним подключаться, она очень уязвима ко взлому. И есть даже сайты целые, на которых есть видосы с этих камер. Вот, они просто дешевые, дешевый равно небезопасный. Ответ о том, что чисто технически следов взлома они на своей стороне не обнаружили. Не, ну это жестко, бля, прикиньте, к камере подключился тип и говорил еще, вы слышали этот голос безумный? I'm Santa Claus, I'm your best friend, бля. Наша команда по безопасности расследовала этот случай, и у нас нет никаких доказательств несанкционированного доступа или компрометации систем или сети Ring. Недавно мы узнали об инциденте, в ходе которого злоумышленники получили учетные данные некоторых пользователей Ring, например, имя пользователя и пароль, из стороннего внешнего сервиса, никак не связанного с самой Ring, и использовали эти данные для входа в Я всегда искал номера и звонил по номерам из интернета, например, Джейсон Вурхис и так далее, а потом не спал всю ночь. Классно. некоторые аккаунты Ring. Знать, что кто-то наблюдает за моими дочерьми в их комнате, это мой худший кошмар, сказала тогда мать Алисы. Но, как оказалось, таких случаев взлома довольно много. И вот еще один из них. What you watching? Hey, what show is that? You hungry? Типа в ахуе. Что? Что говорит? Powering off. Hello. This is Ring. У нас бы в России послали. Это правда. Сказали бы. Иди. Да иди. Он прям с диваном бы, наверное, сказал. Еще бы кинули что-то, типа пульта, знаешь, вот так вот. Чтобы она вот так сбилась и вот так смотрела.
И снова неизвестно, кто именно это был. Специалисты вообще советуют использовать двухфакторную Да кто именно это был? Это какие-то школьники, американцы, которые им заняться нечем, сидят троллят. Один Санта-Клаус, другой этот робоголос делает. Говорит, что смотрите? аутентификацию, потому что ее отсутствие как раз частая причина взлома подобных камер. Как школьники могли взломать? Школьники могут все. Если ты посмотришь любой гайд в интернете, это с вероятностью процентов 90 будет школьник, который записал этот гайд. Знаешь почему? Потому что школьники сами мало что понимают. И если они и понимают, то они максимально простым языком тебе объясняют, как это сделать, чтобы ты смог тоже это сделать. Даже если у людей самый хитро придуманный и непростой пароль. На мой взгляд, самое страшное то, что если бы взломщики не дали никак о себе знать, а для этого достаточно было просто молчать и наблюдать, то буквально никто из этих людей так и не узнал бы об их присутствии в своей жизни. Это жутко, да. Допустим, с теми девочками не ясно, сколько этот чел наблюдал за ними, да? А вот это уже преступление. Ладно, давайте из всей этой жуткой и мрачной неизвестности отвлечемся на неизвестность поприятнее. Выдохнем чутка. Эдакую обязательно Твою мать, твою мать. закрывайте двери. А лучше прямо сейчас перепроверьте, точно ли вы закрыли дверь. Под прошлым выпуском некоторые сказали мне спасибо за столь очевидное напоминание. И не открывайте, никогда не открывайте незнакомцам. Так, подошел странный мужчина, он попытался открыть дверь, у него не вышло, и он звонит в звонок. Есть такое ощущение в самом начале, что он как будто бы здесь живет, или его... Смешариков рубай, мне страшно. Если что, там тоже айсберг, будет еще страшнее, ясно тебе? Сиди, терпи, зубы стисни, кулачки сожми, смотри стрим, понятно тебе? Сидит, смотрит, страшно ему или ей. здесь ждут, например. Дальше ему просто открывают дверь. Да, он спокойно зашел, поздоровался. Ну, значит, все в порядке. Или не совсем. Ведь буквально через секунду тот, кто открыл и с ним поздоровался, спрашивает, кто вы такой. Вот это стратегия, да, ребята? Что-то вот где-то ошибся, но где, да? Who are you? Everybody knows how to hear you. Good. You need to leave. How far? Out there. What's the big staircase? What? What's the stone stairs here? Come on, where are you going? What's the stairs? При этом буквально выталкивая мужчину из дома. А тот напоследок делает вот это. Goodbye, you. И все. Да он себе больше урона нанес, чем двери. Это вся история. Но если задуматься, то, что мы с вами увидели, это по сути хэппи-энд, который мог обернуться совсем иначе. Друзья, то, что сделал хозяин дома, делает вот это. Goodbye, you. На тебе, дверь! И все. Это вся история. Но если задуматься, то, что мы с вами увидели, это по сути хэппи-энд, который мог обернуться совсем иначе. Друзья, то, что сделал хозяин дома, пожалуйста, не повторяйте такого. Причем слышно, что он там дома не один. Наверняка с семьей, с Да, женой, скорее всего, просто мужик уверенный, знал, что если что, этому не пи***чет, нарколыги. с детьми. Есть такие, знаете, батьки, которые кому хочешь дверь откроют, и потом кого хочешь развернут. Один Да и мамы такие есть. безрассудный поступок, просто поворот дверного замка и открытие двери может привести к очень большим проблемам. Но что делать, если вы ждете курьера? Все же мы открываем им двери. Вот и Рэймонд Хоукинс, автор следующей записи, сделанной на камеру дверного звонка в Великобритании 1 мая 2020 года, просто открыл дверь курьеру. Опа-на. Мужчина открывает дверь, курьер говорит, что ему нужно сфотографировать посылку.
Опять же, для нас, мне кажется, очень привычная и понятная ситуация. Но вот что происходит дальше. Это, как вы поняли, было запланированное ограбление. Эти люди в доме были буквально несколько мгновений. Затем пули вылетели оттуда, забрав с собой драгоценностей на сумму в 20 тысяч фунтов. Сам хозяин Слава богу, никого не убили. дома был ранен в голову. У грабителей с собой был нож. Но что еще хуже, был ранен его сын, которому было всего лишь вот столько. Ранение было в плечо от выстрела. И с его сыном все, к счастью, Спасибо за донат. уже в порядке. Чего не скажешь о нападавших. Курьер, а именно Кристофер Саржент, которому сейчас 31, был арестован и приговорен к 15 годам. Его пособник Энтони Ласкелес, которому 37, был приговорен к 18 годам, а 31-летний Аджайпл Синг ко всем 20. У меня только один вопрос. Как теперь курьерам открывать? Как говорится, спасибо за еще одну фобию. Всегда смотрите в оба. Всегда осматривайтесь. Особенно, когда заходите домой, открывая дверь. Еще одно, возможно, уже не такое очевидное правило, но такое же важное, как и то, что двери нужно не забывать закрывать. 2022 год. Девушка по имени Джордж Я помню в детстве... Кто-то за мной пытался зайти, знаете, в подъезд. Ну там, ну что там, такие времена были, такой район, да, в Омске, как бы. Возможно, там что-то были и наркоманы, я думаю, точно, были и наркоманы, и кто там только не был, и всякие подозрительные типы. И когда, знаете, особенно зимой, я со школы шел, иногда темнело быстро. Особенно если какая-то секция была или еще что-то такое. И я поздно возвращаюсь домой, ну типа, да, часов в 5, а там уже темно. И вижу, кто-то стоит возле подъезда. Прохожу вот так мимо подъезда, смотрю. Если не странный тип, то захожу. Если подозрительный, так я, знаешь, ну так, типа, подожду, поиграю на площадке рядом с домом, пока съебет. А один раз, я помню, подошел к подъезду и боковым зрением заметил, что мужик, стоявший, бля, или гопник какой-то, вот так вот прям смотрел и подошел ко мне поближе, пока я ждал, пока я открою дверь. Я притворился, что я ключи просрал. Понял, типа вот так что-то сделал. Достал телефон, свою раскладушку, там, типа изобразил то, что маме звоню, говорю, мам, я ключи туда-сюда. Вот, потом убежал, ну, ушел. Говорю, тут странный тип, там соседи вышли, встретили меня. Отглядываться надо, да. Если ты не боевой, то надо оглядываться. Если боевой, то можешь вообще не смотреть, с закрытыми глазами ходить. Рамирес вечером возвращается со своим сыном домой. Ничего такого, кроме одного момента. Вот это что такое? Куда ломимся, в рот? Чё хотела, Лёбля, козёл? Этот жуткий и холодный взгляд, с которым он просто стоит и смотрит, честно говоря, хуже любого хоррора. Но на самом деле могу немного, наверное, вас успокоить. Спустя какое-то время родные этого мужчины связались с девушкой, сообщив, что он на самом деле болен и что он перепутал свой дом с чужим, заверив девушку в том, что он не опасен и ничего плохого делать не собирался. Но Ну прям, если болен, тем более. будем честны, хорошо, что она все-таки закрыла дверь. Что ж, и давайте напоследок, как и в прошлый раз, завершим этот выпуск чем-то действительно страшным и шокирующим. То есть, как типы ворвались в дом к типу, это не страшно и не шокирующе, да? На кадрах будет изображен настоящий монстр. Хитрый, опасный, неудержимый, готовый на все, чтобы попасть внутрь.
Друзья, такой вот получился выпуск. Как я и говорил, далеко не всегда в Аж волосы на яйцах задрожали, прикинь. подобных записях есть полноценная большая история. Аноним, не передаю приветы в донатах. Спасибо большое за 200 рублей. Что, опять же, делает это все еще более жутким и страшным. Таких, назовем их, мгновений тьмы, очень много. И если вам интересны такие вот небольшие Рыженький пишет. Блять, я твою голову в школу водил. Это ужас. истории в виде подобных записей, и вам хотелось бы еще как минимум один выпуск, ну, или же вам просто нравится Это был страшный такой видос. Страмный видос это был.